Друзья, всем привет! Снова я иду в лес, и сегодня необычный ролик для моего канала. Дело в том, что я иду в лес с ночевкой, и не в землянку, а буду ночевать просто около укрытия, около костра, прямо на природе. Хоть сегодня и 1 марта, но я считаю, что вполне такую погоду можно считать зимней. Можно сказать, что это зимняя ночевка. Конечно, морозов нету, но я, в принципе, такую погоду и ожидал. Именно, чтобы был небольшой минус, но при этом все лежал снег. Я на самом деле не особо-то далеко ушел от населенных пунктов. Может быть, километр-полтора до ближайшей деревни. Ну, я не экстремал, просто хочу насладиться ночевкой комфортной. Ну и, собственно, так обезопасить себя. Если что, просто смогу уйти домой. Ну что ж, вроде вот эти места вполне неплохие. И самое первое, что мне нужно найти, это место под лагерь, под ночевку. То есть какое-то лежащее дерево, может быть, между двух сделаю, пока что еще не решил. Сейчас здесь осмотрю все и уже окончательно определюсь. Свежие следы, обглоданы деревья. Ну и вообще тут вокруг лоси, конечно, ходили в больших количествах. Но, надеюсь, они меня ночью не побеспокоят. Ну что ж, 20 минут скитаний и место найдено. Я думаю, что под этим упавшим деревом я и расположусь. Я его пошатал, и оно, в принципе, держится крепко. Возможно, сделаю одну подпорку лишнюю и вот так в длину расположусь. Но здесь такое открытое место, более-менее, чтобы было посветлее. Не снимать вот в этой чаще еловой. Первое, с чего я начну, это будет заготовка большого количества бревен. Буду заготавливать жерди под лежанку, дрова, и спать-то я буду около костра, таежного костра, надья, как он там называется точно. Но будет она, наверное, из 3 бревен, поэтому навряд ли я смогу из 2 разжечь, потому что опыта у меня в принципе нету. А 3 бревна разжечь довольно просто. Хочу напомнить, что ночью температура будет, максимум, наверное, -1. Больше холода не ожидается, может -2. Я думаю, что даже без костра я бы смог переночевать. Но все-таки хочу, чтобы костер здесь был. Конечно, снега много. Сейчас у нас 3:30, и в принципе у меня 2,5 часа есть на то, чтобы заготовить дрова. А расчищать тут все можно уже будет в темноте. Так, ну что ж, погнали тогда.
Фух, тут так много снега. Пытаюсь как-то себе здесь под лежанку еще перед немножко выскребсти от снега. Вообще, знаете, даже появилась такая идея сделать, может быть, снежную такую стену, вот, ну, примерно наполовину. Попробую, может быть, сейчас. На самом деле время-то быстро идет, и надо ускоряться. Так что снимаю сейчас минимальное количество. Такие куски, снег мокрый, весь уже промок. Ну, когда двигаешься, вообще довольно тепло. Ну что ж, неплохо получается. Так, я думаю, что две жердины надо еще небольших. Я люблю все-таки, чтобы пошире было, поудобнее лежать. Ну вот, последнее бревно в мою лежанку. Ну что ж, лежак готов. В первую очередь я решил его сделать. Ну, хотя бы просто, чтобы посидеть на ровной, чтобы посидеть на ровной теплой поверхности. То на самом деле уже весь промок. Ветра вообще нет. Снега, дождя не обещают. Собственно, я думаю, ночевка будет вполне себе комфортная. И я думаю, что сейчас я могу позволить себе 5 минут перевести дух. То, что я уже сколько тут, 2 часа, наверное, я все мучаюсь с этими бревнами по сугробам. Но очень нравится мне то, что получается. Вообще, вы, наверное, думаете, что нужно было мне ногами сюда сделать, но у меня будет наоборот. Потому что, ну, тут очень большая яма, и снег я аж до земли не выкопал, а здесь до земли. То есть тут такой уклон есть. И буду спать головой сюда. О, будет нормально. Это надо только отпилить, а то ночью головой ударюсь. Вот такие сейчас пока что планы. Вообще тут в округе нету берез практически. Но мне повезло, и здесь вот такая береза старая. И очень много облезлой коры. Так что проблем с растопкой у меня точно не будет.
Ну что ж, вот такое у меня убежище получилось. По-моему, довольно неплохо. Единственное, что сыпятся иголки сверху. Если честно, я подустал уже и промок весь. Уже в этих берцах прям вода чувствуется аж. Ну, не знаю, что сейчас делать. Может быть, надо еще немного лапника здесь наложить. Еще с той стороны. И еще побольше вот здесь накидать. Костер у меня уже вот в сугроб утонул. Очень много, на самом деле, тут просветов разных. Но я не знаю, сколько мне еще лапника таскать. Прям все засыпать полностью, закладывать. Ну, не знаю, если честно. Сижу, просушиваю все свои вещи. Вот обувь поставил, везде перчатки развешаны, там носки. Сижу босиком, передвигаюсь вот по лыже, там куда-то, если нужно. Там по бревну можно пройти. Ну, вот как-то так приходится. Ну, я думаю, что пора уже начинать готовить свой ужин. У меня сегодня будет телятина в фольге запеченная. Ну, в общем-то, мясо уже готово, просто я закину в костер. Сейчас замотаю все это. Собственно, вот, все просто. Не хватает какого-то столика небольшого, чтобы мне на нем, если что, все разложить, там чай поставить. Хотя можно вот эту доску будет использовать. Кусок мяса на самом деле довольно большой. И я даже не знаю, как мне его запекать по времени сколько. Но я думаю, минут 50 хватит. Мясо у меня что-то прям очень сильно шипит там. Хотя углей-то не особо и много. В общем, я, видите сами, да, передвигаюсь по лыжам, по бревнам вокруг костра. В общем-то, неплохо придумано. Пока у меня обувь сохнет, поэтому приходится так. Ноги на самом деле вообще не мерзнут. Там, если я куда-то случайно мимо наступлю, я сразу подношу к костру, и они высыхают. Так, жду я 50 минут и буду пробовать мясо. Вокруг на самом деле тишина совсем. Никаких посторонних звуков, ни ветра, ни дождя, ни животных. Надо обратно возвращаться. Да, в землянке, конечно, намного удобнее снимать. Тут все-таки вообще не знаешь, как расположиться на самом деле. Чуть-чуть жестковато, но вполне съедобно. Сейчас буду ужинать и, может быть, перед сном еще включусь, пару слов скажу.
Так мне еще нужно будет надью распаливать, так что по-любому вам нужно будет это показать. Все, распалил по всей длине. Теперь будет прогореть немножко сверху, подкину сверху еще. Ну и тогда этот костер должен прогореть довольно долго. Так, ну что, я сейчас буду уже спать. Кстати, вот здесь горение началось снизу. Это лишнее. Вот так вот. Тут пару лосей пробегали. Ну как пару, может один и тот же там все шуршал. Думаю, еще даст о себе знать ночью, как что-нибудь будет там шарахаться по кустам. Вот так вот. Круто, очень тепло прям от него идет, сильное. Ну что ж, я, наверное, буду ложиться спать, потому что сегодня уже делать точно нечего. Потихоньку буду следить за тем, как будет гореть моя надья. Точнее, это скорее не надья, а просто костер из 3 бревен. Пусть будет так. Ладно, увидимся тогда утром. Может быть, ночью что-то интересное будет, вам покажу. А так все на сегодня. Что ж, всем доброе утро. Я уже собрался, позавтракал. Сейчас проехал буран или, может, собака какая-то по реке. Если, кстати, в метрах 100, наверное, река от меня. Что хочу сказать? Краткая, в общем, хронология сегодняшней ночи. Проснулся я в 3 часа, подкинул еще 2 бревна, потом проснулся где-то около 6, и пришлось мне пожертвовать одним бревном с лежака, чтобы закинуть в костер, потому что, на утро было прохладно. И вот то, что осталось от моего костра, сейчас догорает. А теперь, наверное, вам покажу уже при свете дня вокруг моего укрытия, скажем так, пройдемся, посмотрим. Вот так вот выглядит передняя часть. И вот сзади
все, в принципе, уложено практически полностью. В общем-то, ради чего я пошел вообще в такой вот поход? Ну, знаете, чисто испытать себя, проверить, ощутить на себе вот именно ночевку зимнюю. Да, конечно, уже сегодня 2 марта, но тем не менее все равно можно сказать, что это зима полноценная, потому что вокруг снег. Ну, морозов, конечно, нету. В морозы я ночевать, честно, не очень хочу. Я к этому, в принципе, не подготовлен и, ну, и снаряжения особо нет. Спальника хорошего, термобелья какого-то такого, знаете. И надо попрактиковаться в создании вот именно нади, которая будет долго гореть из 2 бревен толстых. Часов на 6, знаете, чтобы она вот горела и поддерживала тепло. А не так, то, что я каждые 3 часа вставал, подкидывал. Ну, кстати, 3 часа это еще довольно долго, эти бревна горели. Вот, по сути, до сих пор остатки вот догорают. На самом деле заряда аккумулятора уже очень мало, поэтому буду с вами прощаться. Спасибо огромное, что посмотрели этот видеоролик. В следующий раз я пойду не в землянку, снова в другое место. Узнаете в какое. А землянка пока подождет. Хочу немножко разнообразить. Все-таки зима кончается, и надо успеть сходить в разные места. Подписывайтесь на мой телеграм-канал обязательно. Там опросы, какие-то фото, видео будут эксклюзивные, которые здесь вы не увидите в этом видео. И, собственно, все. До новых встреч в лесу.